Здравствуйте, друзья! Что, подведем итоги по поводу нашей копировальной машиночки. То, что я делал с пленкой роли ретро, она оказалась более чувствительной, чем я предполагал. И сильно темные кадры получились, то есть пережег я ее. Некоторые кадры, вот эти, допустим, тут я не помню, по-моему, то ли 2 секунды, что такое. В общем, получилось у меня вот такое все, да. Кадры есть, конечно, но они сильно перепалены. Вот. Можно обратить внимание. То есть очень много я давал большую сильную экспозицию. кадрики. Изображение есть, но мне оно не нравится. Да, оно будет видно все. В итоге я решил переделать, пере, переделать эти все тесты. Это я уже снимал 4 секунды. Но это было оровская очень сильная просрочка даже по краям вот. как бы нет контраста но изображение хорошее как бы... О, вот здесь вот видно хорошо что изображение есть и оно с ним можно играться это нормально но это 4 секунды при ISO ИСУ... 3, 6 и 6. Так вот, то есть это очень просроченная, не контрастная получилась. Потом я снимал тоже на просроченную. Так, это у нас еще. Это у нас еще. По-моему, Орва. Не помню уже. Кучу всего делал. Тут у мне... меня куча записей всяких, где пятерка, где сколько я давал, пересвет норм, плохо, хуже, лучше. В итоге взял один кадр и начал его с ним играться на другой пленке, на тоже просроченный КН-4С Свема. позитивные, все нормально. То есть негатива вышел на позитив. Через диапроектор смотрел. Нормально смотрится. Потеря, потеря есть, конечно, в картине, я имею в виду, в детализации. Чуть-чуть там совсем. То есть, как бы так визуально не скажешь ничего. Это вообще яркое получилось попробую экспозицию звук. есть, вот это вообще. 0,2, где-то примерно 0,2 секунды. И получился такой. Либо, либо я выбирал секунду и убирал яркость лампочки. Лампочек, тогда у меня тоже получались хорошие. Вот они у нас. А, вот, тут целую кучу их снимал. Уже думаю, уже добью уже этот вопрос, чтобы он у нас нормально было, чтобы узнать, как с вами выйти на правильную экспозицию. Во всяком случае, по моей, по моей машинке. Может быть, у вас будет там другое, другая мощность этих лампочек. Тут немножко ярче, немножко. Так, что у нас тут еще есть? Да, все вот это вот, все в этих кадрах у нас. Это у нас еще тут Орва. Ой, этот у нас пересвет. Это у нас роли ретро. Изображение есть, но пересвеченное. И получается, что сильно темный кадр. Вот так они выглядят вот без вот Если обратили внимание, немножечко О, светит, но как бы кадре, в кадре все нормально. То есть, когда мы вставляем рамку, то там нормально получается. Мы вставляем вот такую рамочку, то вот эти все недостатки, они прикрываются, которые ушли на перфорацию. Вот чуть-чуть бы меньше посветить, потому что я там брал 2 секунды, может одну, правда, там секунду сделал на темном кадре. И оно как раз хорошо и получилось. На вот таком вот я там сделал. И я понял, что надо все переделывать, все пересматривать, все. Так смотрится он через диапроектор нормально. Вообще. Прикольно смотрится. По поводу детализации. По поводу детализации сейчас я вам скину здесь сканы, именно сканы, чтобы увидеть, чтобы увидеть максимально приближенное. узнать детализация, насколько я там снимал немножечко там надписи. Да, вот это вот, по-моему, где-то где то я тут в рамке кинул с, двух, с одной секунды. Это, по-моему, две секунды. И вот пошло темнее, темнее. Это 4 секунды, это 8 секунд. А вот это вот 2 секунды. Там где-то еще одна секунда есть. А если еще меньше, еще ярче будет. Чем роли ретро хороша? Тем, что она контрастная. Для, для, изготовления слайдов как раз она была бы, наверное, идеальная. Не только, а есть еще всякие Акфа, Фуджи, контрастные есть пленки, и вот желательно на них. Неплохо получается. А так, смотрите, Тут вот есть где столик, я забыл прижать. Вот, вот здесь забыл прижать вот столик. вот оно зашло на перфорацию. Как бы Соседний кадр сильно не тронуло. Вот здесь вот видно, что чуть-чуть там. Чуть-чуть пошло. Но не сильно. Вот так вот примерно такие получаются. То есть если столик не прижать, то свет пойдет вот в разные стороны. Это с прижатым столиком. Вот вы видите, какая она. Это роли ретро. Такая высококонтрастная. Ну, я, конечно, буду переделывать еще. Добивать это, чтобы уже выйти на идеально. Теперь по поводу того, на что я вышел. Значит, сейчас я аппарат достану. Я устанавливаю, если у вас есть возможность воспользоваться флешметром, я использую Сиконик 300 какой там, 308 B, B да? допустим 100 единиц. После этого я делаю замер с пленкой уже, да, когда у вас здесь у вас это вся забитая, к сожалению. Ну, да, не хватает света. Ну вот, допустим, у нас там какая-то пленка, да. Я выхожу на единичку примерно там, плюс-минус там, единичка там с долями какими-то, да. У меня выходит э, полсекунды. Значит, я знаю, что мне нужно нажать полсекунды. Но при этом этот регулятор я тоже меняю на, ровно на 180 градусов. Вот тогда у меня будет полсекунды законные. Первое, что делаю замер какой-нибудь там пленки, да, допустим, той же 80-ки у нас роли ретро, например, да, у меня выходит. Я ищу эту диафрагму, чтобы у меня была единичка. Я нашел ее. Теперь мне показалось, что я должен только экспонировать одну секунду. Но это я замер сделал на максимуме, поэтому я потом убираю вниз и все, у меня будет остается эта секунда, но при минус трех стопах. Почему так? Потому что самые лучшие результаты получились, получались, когда я сделал замер при максимальном Свечение лампочек при максимальном закрывал вот в центр, Это молочное устанавливал в центр важного объекта, может быть там разные могут быть темнее, светлее, Ну, примерно, примерно вот среднесерая у нас так. Но аппарат рабочий работает, я имею в виду, что копирует нормально. Я думал, когда я сделал первые копии. Здесь есть такие вот пазы. Не догадался, что в них нам нужно просовывать. И у меня получалось, что край пленки он цеплял оригинал, который находился здесь. Если он был повернут эмульсией сюда, Но, к, к этой эмульсии. Поэтому я так опускал, и у меня как бы края опускались, и она как бы заходила, не цепляла. Рамкой. И получались такие смазанные. Ну, были, конечно, кадры, но они были нечеткие. И мне это не понравилось, я отложил в сторону. А потом, когда еще раз пригляделся, тут оказывается есть пазы. Я всунул в эти пазы. Она стала заезжать даже, когда эмульсия у нас смотрит сюда. И края у нас пленки торчат сюда. да, Вот так. Так они идут вниз края вот эти вот. А теперь даже с поднятыми этими краями она спокойненько заезжает и становится и можно копировать. Прижимаем стол и копируем. Вот. Это у нас по итогам. Машина рабочая. Можете покупать, если где увидите такую и делать себе копии. Для, я имею в виду с негатива. Я делал с цветного, тоже когда еще, я говорю, когда еще то, сам, самой резкости вот этой оно же, и, оно же и резкость, и контраст все теряется, потому что подложка она имеет толщину, и свет разбегается в разные стороны. Цветную тоже делал. Она немножечко у меня с Vision 500 на Vision 500. И просрочка и то, и то была, конечно, и там, и там вуаль. Получалось, да, немножечко такой с желтоватым оттенком. Но можно, если с новыми пленками пробовать, надо пробовать. Надо пробовать. Аппарат хороший. Я теперь уже знаю точно, что теперь он... Я им доволен. Только -то разочаровался, а потом еще подумал, думаю, такую бандуру делали еще и серийно. Но в продаже они есть. Есть чуть-чуть, немножко у кого-то там я видел. Есть. Все, до свидания.